И Дарья Марченко, вам сейчас это подсадит. Кстати, плащ крутой, такой теплый. Давай, Лава! Здравствуйте. Я прочитаю три своих стихотворения, лично мной написанных. Одно из них, как начало, будет 2012 года. Ну, связано с событиями именно в тот момент времени. Мои руки пропахли никотином. Я постоянно ругаюсь с убогими. Я сильный, я сильный, я сильный. И я немногие. Мои руки пропахли никотином, ни пальцы, руки. Никто не курит от надобности, от привычки. Все курят от скуки. А я от одиночества. Мои руки пропахли никотином, легкие заржавели. Мать твердит, что моим голосом в такт подпевать качелям тем, что у нас в саду. Говорит, что я больной, как черт, из болезни этой не выйду. Был бы здоровым, куриное это здоровье. Да только руки твои никотиновые с мылом не вымыть. Следующий стихотворение называется, ну, пошлое. Для меня он даже вульгарный. Когда они выйдут из моды, мужские галстуки, женские каблуки, равносильно поиску смысла в прокуренных помещениях, блядство, оно всегда складывалось два слова: береги или помоги. Истины в винах, а сигареты во ртах гениев. Где бы ни был этот великолепный азарт и богема, я предпочту зайти в дверь с надписью «Не гадить». Там точно будет штопоры, пепельницы, дурманящие красоты ведьмы и тонкий аромат хризантем для души. Переродиться это ни черта не стоит. Можно хотя бы начать шевелить пальцем и перестать на моей двери писать пошлости мелом. Я на своем рояле играть не перестану, переходя через черные и лелея белые. И следующее стихотворение, наверное, будет больше в тему, то, что там шоу, там маски и прочее, прочее, но оно подходит, наверное, больше по цирковое выступление. Маленькие девочки любят шоу, карнавалы, игрушки, пряники, полубоги играют на сцене, жонглируют шариками, полуженщины пляшут кан-кан, доводя до исступления. Они умерли на этой сцене и снова воскресли. Он колдун и шаман, он лучше всех, на губах его крылатая ночь и пленяющий смех. Он приносит календари и смещение сфер, на поясе ключи от всех дверей. А подружка его шарлатанка, и сердца нет, в руках ее палка, в его жезл. Господь, посмотри на все это мракобесие, он им питается, он это ест. И ни капли стыда в ее голой груди, только магия и фейерверк у него в рукаве. Глаза ваши согнутся на его ледяных, во рту пересохнет, что распухнет язык, по залу протянется сладкий дым и закачаются кресла. Полюбуйтесь на себя через его зеркала и молча выходите.